Друзья, привет! Я Сергей Латыпов, пилот воздушного шара. Вот на такой вот штуке я уже летаю лет 20, наверное. И сегодня я вместе с вами хочу отправиться в новое путешествие. Ко мне пришла в голову идея, что, может быть, существует альтернатива обычному сжиганию пропан-бутана. Может быть, можно еще что-нибудь полить. Поэтому мы отправляемся с вами в лес и будем смотреть, как можно зажечь дрова. Полетели! Оставили вот тачку, направляемся в лес. Нам идти сейчас 2,5 километра. Чуть где-то потеряли время. До захода солнца остается минут 15. Конечно, мы не успеем дойти до захода солнца, но я надеюсь, небо еще будет светлое. Я в прошлом году пытался здесь проехать. Сразу посадил поджерик на пузо. И увязались каких-то два чувака на хвост, и я их тащил по прямой, по лесу, по просеке. А когда пошел назад, оказалось, это такая нормальная тропинка. Вот представляете, 300 человек туда, 300 человек обратно. Каждый год уже лет 5, по-моему, на этом месте проводится слет. Ну и, соответственно, дорожка тут нормально протоптана. Привет! Мы никого пока не видели, вы первые. Вот там она, с той стороны. Нет, видели? вы первые люди, кого мы видим. Вот блин, она ушла пенку искать, которая не оторвалась. Все, давайте. А во сколько зажигают? Да, ночью сжигают. Во сколько? В 10, в 11? Да, типа того, даже 12. Окей, спасибо. Серый говорит, что у нас кило 200. Мы вылезли из леса, дошли до первого поворота. Ну и, соответственно, полпути прошли за 15 минут. Вот еще 15 минут, и у нас есть шанс прийти туда в сумерки. Ну, засветло. По крайней мере, костер. Самое главное, сможем увидеть. Ну, естественно, вам показать. Интересно, нет? Лайк, не лайк? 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 И комментарий. И комментарий. Мы что, видите, мы премся, блин, куда-то. Два. Все только, чтобы вам было интересненько залипнуть на нашем каналчике. Ну, говорите, что вы хотите видеть на нашем канале, потому что делать можно много чего. И мы вот с Серым готовы чуть-чуть посвятить этому времени, чтобы вам было интересно. Ну, а тут начинается такой джипинг. Может, туда, вот, смотри, налево? Я не уверен, что это тропа. Вот там ребята. Вот здесь люди приходили, видно, вот пятый. Серый уже разбирается, он уже разбирается в тропинках. Крупнорогатый, нерогатый. Ну, вообще мы сильно от азимута отклоняемся. Ну, либо тут возвращался. Да, я думаю, что они вернулись. Вот их следы. Потому что вот эта просека, она идет по диагонали. Хотите, кстати, у себя на канале начну какой-нибудь курс лекций по тому, как ориентироваться, как найти север в любой ситуации. Серый, где север? Сейчас Да. сложно понять, где сесть. Давай предположи. Я тебе могу сказать, у меня это автоматически происходит. Я вот... А? Ты красавчик какой. Вот когда смотришь воду, нормально, кстати. Хорошо мы не поехали на своей, хоть у нас и цепи есть. Так вот, когда ты уже открываешь карту и планируешь куда-то ехать, что-то может по этой пойдем? Или вот так, ладно. Здесь ты натоптаешь. Короче, когда ты едешь уже куда-то, вот, планируешь поездку, ты уже сразу можешь зафиксировать какие-то ключевые точки. Ну и, по крайней мере, зафиксировать, где север. Это позволит вам ориентироваться. Вот я знаю, что нам надо было повернуть направо один поворот. И сейчас вот топить по этой дорожке. И мы придем. Я даже ни разу карту не открываю.
Вот, ну а вы спрашиваете, какой скилл вам еще нужно развить. Вот, поможем, расскажем. Опыт есть. Вот он. Вот так вот народ наверх. Значит, 24 человека срубили бревно, притащили его, поставили в центр, на него закрепили свет. Ребята сейчас работают в обвязках. Особо им помочь нечего, потому что ребята реальные профессионалы вообще, посмотрите. В обвязочках грузят. Я думаю, что особо близко подходить не надо, потому что реально сверху может что-нибудь прилететь. Я вот за этим человеком встану в его тень. Вот, смотрите, какая штука. Ну, такой костерчик. Как думаете, на этом можно улететь? Мне кажется, вполне. Ну, а реально посмотрим. Что скажешь? Слушай, ну это очень фантастическая фигня. Не верится, что он сгорит через какое-то время, потому что ну, тут прям дом можно строить. И как они готовятся, они в касках с веревками, у них там свет. Но я думаю, это будет очень интересно посмотреть, когда все будет гореть. Я думаю, мечта многих строителей построить и потом сжечь. Да, только эти строители отличаются тем, что они строят именно для того, чтобы сжечь. Каждый год, прикиньте, мои родители делали то же самое 45 лет назад. Вообще. Сменилось несколько поколений. Мы прошли 2700, но мы петляли сильно. Вот наш, смотрите, трек такой вот. Ну, кстати, может быть, было и вот здесь была какая-нибудь штука. Я думаю, уже дороги. Можно назад попробовать. Вот что ребята сказали, по лесу прошли? Они шли по нормальной дороге, у них первая грязь была там. По лесу они шли? Да, ну... Короче, они вдоль просеки шли по лесу. Короче, обратно идем другим путем. Я думаю, там будет по суше. Ну, а сейчас давайте посмотрим на эту штуку со стороны. Сейчас самое главное строительство делают, они поднимают наверх бревна с помощью пылеспаста. То есть веревка закреплена наверху, и они ее тянут на земле. Не то, что парни наверху у вас там стоят и тянут, а они здесь. А что ориентирование? А что? По лесу просто побегать? Ну да, типа ночное ориентирование имени Ивана Сусала. Имени Ивана Сусала? Или как? Сусанина? Да, Иван Сусанин, да. Вот, это лес, он на час, оно маленькое, на час рассчитано, вот. И потом на костре самом будут Жанна де Арк и Джордано Бруно. Но они сгорели на костре, их с средние века. И что надо сделать? Все залазят на костер, на горячий, вот. И побеждает тот, кто спрыгнул с костра последний. Короче, вот так вот надо сидеть на брусе и держаться до конца. Первые минут 20 сидишь хорошо, то есть как бы там все замечательно, вот. А потом, когда пламя уже разгорается и верхний ярус обрушивается,
Выжить можно только вот здесь. Сидишь на самом-самом низу, вот так. Слушай, короче, у меня у родителей, знаешь, какая тема была? Надо было сбить шест. И тоже будет у нас. Будет? Да, типа ЦК-бол, типа все берут... ЦК-бол? Да. Ну, это ЦК, центральный пол. ЦК-бол. Все берут бревна и тараном типа взбивают. А есть это бревно, каким будут сбивать? Не, да? Пока не знаю. У меня, короче, у родителей друг все время был наводящим такой. «Уа!» Наводящий, он ближе всех к костру такой. Горит, короче, там волосы спаленые и все такое. Зато счастье. Ребятки собираются в лесу и делают вот такой вот интересный движ. Строят костерчик, зажигают вот бревнышки, делают там, разговаривают. Вспомните, давно ли вы ходили в лес? И вообще, давно ли вы там проводили ночь? А ребята здесь уже кто-то 2 дня, и еще на пару ночевочек останутся, ну, на одну хотя бы. Тентик натянули, прогноз сегодня был не очень, поэтому тент очень актуально. Вот, смотрите, центр управления полетов. Супер. Ну и поскольку это все происходит от Московского авиационного института, вот, смотри, такая вот штука. Это, прикинь, надо ее было дотащить, чтобы она не сломалась. Пойдем в бар зайдем. Здрасте. А что в барчике? Сереж, я твои встречи. Расскажи. Ну, мне сказали, да. Меню в голове. Я, по крайней мере, сюда положу, чтобы не этот... Просто узнать, что есть. Нет, Мне за руль еще. Безалкогольный есть? Безалкогольный Это- чай иди попей. Глюку даже плохо Я тебя- Ну что делать? Еще за руль садиться. Есть 50 рублей. Налейте 50 рублей. Сейчас он в себя придет после безалкогольного. Сок, вода, что-то. Воду из реки попей. А где река? Че, ты видел это, как его, прошлогоднюю стойку? Деревья растут, стойка растет. Нормально зашли? Да, это какой-то лагерь бобров. Надо посмотреть. Бобры. Бобры веселы. Реально это место видно со спутника, видно кострище. Прикиньте. О, видите, народ сейчас веревками затягивает бревно наверх с помощью полиспастов. Знаете, что такое полиспасты? Пишите ваши варианты в комментах. А еще надо сделать домик, чтобы, то есть у него реально будет крыша. И потом, когда костер будет гореть, сначала прогорит крыша, потом это все пылать будет. Здесь будет вообще такая штука. Примерно как наш логотип. Че, у меня папа, у меня самый главный фетишист в нашей стране по воздухоплаванию, но все начиналось давно, он собирал значки с самой юности, и вот он меня снабдил. Мы с вами едем сегодня на турслет МАИ, это Московский авиационный институт, и вот у меня есть значок турклуба МАИ 25 лет. Сегодня будет костер проводиться в 70-й раз. Всего лишь 45 лет назад. Папа был там, вот у него значок уже 45 лет. И еще какой-то альпинистский, по-моему, тоже 45 лет. Поэтому мы нормально с вами затаримся тематически. Если у нас будут спрашивать паспорт, то у нас есть вот такая вот штука. Я вообще в детстве ходил. Помню, где-то рядом в Истринском районе, мне кажется, с Лехой Медведским где-то рядом там было. Зима, ну не зима, он проводится все время в одно и то же время, но вот в это время, в октябре, мне кажется, там был снег, я помню, мы долго шли, и в итоге пришли, там такой костер, на шест клали магний, в итоге это все горело, большое пламя начинало плавить магний, он начинал слетать таким синим фейерверком. Но сейчас чуть другая история, мы в прошлом году были там с Ярославом, и посмотрим, как это проходит сейчас. Так, мне кажется, никто сейчас не делает значки уже.
А я вот в полном комплекте еду. Так. Ну что же, можно ехать. Ты готов? Наверху, смотрите, начинает крутиться штука. Там фейерверк, и в определенный момент она зажжется. Пока она начала крутиться, это уже первое одно из событий. Сейчас параллельно на костре сидят несколько человек и участвуют в конкурсе, как можно дольше усидеть на костре. Кто-то, видите, еще на 4-м венце сидит наверху. Стоят метров 10 от этого костра. Как вы думаете, сколько температура пламени внутри? Сколько он произвел тепла? Появился бриз из леса. Эта штука тянет воздух наверх, потому что она очень горячая. Создается поток, который как термик. Вот иллюстрация, как образуются термики. На Земле Солнце прогрело неравномерно Землю. У вас что-то теплое ушло наверх. Сформировалось в поток и полетело по ветру. Мы так взлетаем на воздушном шаре. Делая воздух внутри оболочки чуть легче, мы просто всплываем и становимся поплавком, который несет ветер. Так как мы живем в России, я считаю, что мы должны пойти в лес, нарубить дров, надуть шар и улететь. Как вы считаете, это реальная идея? Можете там сказать, какие у вас варианты? Источник энергии, который под контролем. Тебе просто надо его как-то упаковать, по сути, обезопасить и направить в правильное русло. Все. Искры, мне кажется, ну, так или иначе с этим можно работать. Но в любом случае, реально, вот там голубое пламя, вот сейчас его нет, а до этого было.
Там реально плавится алюминий. Там 900 градусов, у меня в горелке тоже голубое пламя. А бесшумка, когда газ напрямую идет, 700 градусов. Вот, и сейчас типа, ну, 700 градусов, этого, мне кажется, вполне достаточно. Ну, то есть... Слушай, ну подожди, а шар же такой, ну, должен, я не знаю, он должен быть какой-то больше, меньше, ну вот если, типа... Ну, это зависит от размера костра, мне кажется. И вообще моя идея, то есть, в принципе, вот Да, у тебя, это я ты туда затянул оболочку, сюда затянул и туда затянул. 3 точки, 2 можно даже, минимум. Натянул оболочку, снизу разжег костер, надул. Ну что, поехали? Ну, поехали. Ой. Смотри, серый, вообще. Пошли искры, видишь? Вот когда всплеск искры, это самое интересное, это что-то упадает туда, разбивается. Пух. А, Серега, ты говоришь, что еще будешь столб вышибать? Столб, это я не буду ждать. Это, Нет, ну, это уже как бы... я думаю, часа в 3, А наверное. зачем его вышибают? Вышибают, ну, раньше наверх клали магний. Типа, что отпилили, то и положили. Кусок магния. При температуре, там, я не знаю, наверное, 1200. То есть, представляешь, там, когда становится температура 1200, он начинает такой течь и плаваться, и получается у тебя голубой водопад. Ну, не, он взрывается еще. Видите, любят значки. Даже с воздушными шарами. И с воздушными. Так вот, ты ценитель, короче. Это 45 лет назад. Вообще. Это 45 лет, это альпинистам и мои. Мне папа выдал набор походный. Что, друзья, на дворе осень, у всех прошел сезон, мы находимся на туристическом слете. Люди ходили в горы, мои родители тоже ходили. Мне кажется, они здесь собрались для того, чтобы поделиться друг с другом историями, которые приключились с ними за этот сезон. Смотрите, какая красота. Деревья падают внутрь, топка наполняется сама. Независимо от погоды, здесь всегда тепло. Неважно, выпал снег или идет дождь. Люди сюда приходят уже достаточно давно. Меня родители водили сюда в детстве. У меня есть об этом воспоминания. Они до этого строили, сначала потом жгли. Хороший ритуал, наполнять жизнь ритуалами. Какие у вас есть ритуалы в вашей жизни? Лепить пельмени или квасить капусту? В этом году нет, пламя не сформировалось. Я думаю, что, во-первых, у нас сильный ветер, хотя мне кажется, он никак на это не влияет. Но важно, что костер широкий и не хватает концентрации огня. Мне кажется, если бы стенки были поближе, то пламя было бы выше. В прошлом году, по крайней мере, пламя было реально на уровне макушек деревьев. А в этом году мы ждем, и никак этого не произойдет. Пламя можно управлять. Оно греет воздух. Мы используем этот воздух для того, чтобы всплыть в небо. Зачем я вас сегодня сюда позвал? Я пилот воздушного шара, он поднимается в небо за счет теплого воздуха. Я его грею горелкой. Но на самом деле, может быть, есть какие-то другие альтернативные источники энергии. Я приехал сегодня убедиться в том, что возможно на этом взлететь или нет. Как вы считаете, мы вам это сегодня показали, можно это использовать для того, чтобы улететь на воздушном шаре? И главная цель этого, хотите, чтобы я вам рассказал эту историю, как это сделать, готовы вы смотреть, как мы будем строить воздушный шар, думать, как нам обуздать это пламя и направить во благо полета? Если вам интересно, то проявляйте так, пишите. И мне нужна от вас навигация, что вы хотите, чтобы мы снимали. Че, как обычно? Ну, обливают бензином и кидают спичку. У тебя какие варианты? Ну что же, время позднее, нам пора идти домой, спать. И будем думать, как сделать так, чтобы взлететь на дровах. Какие еще могут быть названия? Серега на дровах или летим на дровах? Летать одно. У нас впереди зима, надо готовиться к новому летному сезону. У меня есть идеи. Вам она не нравится? Что, погнали домой? Обнимаю.
Вы смотрели, кстати, видео, когда шар шатается? Вот так же он летит. На самом деле ничего не происходит, просто шар летит вниз.